Ах да, это было вчера, но об этом позже. Все еще в пути. Еще долго это не закончится. А сейчас я вам расскажу о моей поездке в Киев, как я встречался со своими поклонниками. Водитель не особо спешит, и дороги оставляют желать лучшего. Для того, чтобы мне приехать к вам, нам пришлось вставать в 5 утра. Пожрали. Холодно очень на улице, и снег идет. Дай попить. Ух ты. Вы видели такое? Живчик уник. Там можно добавить спереди букву К и будет... Нормальный на вкус, кстати. Да я не об этом, а о том, что мы уже поехали. А живчик не очень. Везде снег. Жесть, просто жесть. Посмотрите на эти дороги. Посмотрите, их просто нету, они отсутствуют. Вы видите это? Дорог нету. Как бы вообще нету дорог. То есть дорога отсутствует. И я еду к вам. Со всех сил стараюсь. Но Киев нас встретил холодной погодой и снегом. Охуеть. Мы в Киеве! Наконец я добрался до Киева, и я прямо сейчас отправляюсь сжечь ваши уги. Я предложил своим читателям устроить прощание с зимой и совершить обряд сожжения уг. Владу не нравится моя шапка. Говорит, что я похож на Буратино. Совсем мне похуй, если честно. Охуеть. Мы ищем такси, чтобы доехать на Бессарабку. Тогда вон таксист стоит. Таксисты вокруг. Погнали. Давайте ставим ставки, я говорю 50. Скажем. Ну, 40 или 50. Ну где-то до 50. 100. Да блин. Ты уже стоишь возле Билы, но мы уже сели в такси от вокзала, сейчас уже едем. Хорошо. Девочка с Днепропетровска приехала специально, чтобы сжечь свои уги. Охуеть. Попросила просто ее встретить на Бессарабке. Да, потому что она плохо знает Киев. 70 рублей. А где твои уги? Мои в сумке. Ты приехала специально с Днепропетровска, чтобы их сжечь. Да. Чувак 70 гривен взял в итоге. Договорились за 40. Пидор. Багажник очень грязный, там картошку возили. Вся техника грязная. Сейчас мы за охранником моим. Пытаюсь найти номеры этого, блядь, охранника. Я не помню, как я его записал. Я не помню, его зовут Михаил или Толик. Сейчас я ищу всех Михаила у себя в телефоне. Доброе утро. Да, Александр. Давайте. Сказал, Михаил выйдет, а приведет Толика. А можно вас спросить, а почему носите уги? Ну что, Уже весна. тепло мне. Тепло? А вы не носите уги? Я не ношу. Любопытные Варваре на базаре нос оторвали, знаешь? Охуеть. Ты Хорошо. можешь еще исправиться по жизни. А она? Плакали, плакали батареи, трубы, я целую. Как у тебя, весна уже пришла? Охуеть. Ты шапку лучше, чем даришь шапку? Подарить тебе шапку? Твои нежные губы и мало, что подумают люди. Я такую никогда не забуду. Мы доехали наконец-то до моста. Надеюсь, там собралось хотя бы человек 15-20, потому что сегодня очень холодно. Я не думаю, что пришло много народу, но те, кто пришли, надеюсь, не пожалеют об этом. Сегодня мы будем сжечь уги. Даже у моей дочери есть уги, но они вам больше не нужны. Никогда не забуду. Правда, я немного опоздал на минут 25. Такая, куда убегаете? Нам всем туда. Привет. А вы что-то не рады меня видеть? Целую твои нежные губы и Это Юля. Я ее очень люблю, честно. Но она меня не очень. Она меня отшила вот недавно. Да? На протяжении одной недели, пару дней под ВКонтакте предлагал такие. Но она не повелась на такие провокации, да? Прокуренный голос, твои теплые губы
Нам так нравится мерзнуть, нам не нравятся клубы. Ну, конечно, уверен, забери мое сердце, ибо хватит надолго, чтобы согреться. Недовольны прохожие, что мы ярко одеты. Я бы дал им по роже, но сейчас не до этого. Я такой безнадежный, ты такая нарядная, идеальная ложа, пустое парадное. Плакали, плакали батареи, трубы. Я целую, целую твои нежные губы. И мало, что подумают люди. У нас уже весна, хотя это незаметно. На встречу пришло около 50 человек, но уги принесли только 3. Счастливое лицо. Идем сюда. Так, бросай свои уги. Так, есть. Как тебя зовут? Меня зовут Женя. Я пришла потому, что ненавижу уги. Как тебя зовут? Максим. Ты с Киева? Да. Почему ты принес свои уги сегодня? Ну не знаю. У меня была девушка, которая носит уги, но я ее кинул вообще. Ну, это не тема носить такое дерьмо. Давай. Ну, большой у нас сегодня костер, конечно, получится, я вижу. Меня зовут Юля, я приехала из Днепропетровска, чтобы спалить свои угли, которые я носила 3 года. А что мы еще будем жечь-то? А чего мы вообще пришли сегодня? Ты хорошо поливаешь? Да. Вот, возьми у девочки. Хорошо, лей. О. Так, а кто умеет хорошо жечь? Это будет девочка, наверное. Ты хочешь? Да? А почему ты уги не принесла? А нет. Нету? Да. Идем, зажжем вместе. Зажжем? Да. Зажжем. Дайте нам чем сжечь, пожалуйста. А теперь подойдите все ближе, будем греться. Я уги не ношу. Думаю, после этого у парня поуменьшилось способов себя поразвлечь. Уги принесли только 3, но это нам не помешало повеселиться. I've been dying to say this to you, and I don't know what else to do. I've seen love from eternity. I've been doing someone that you know. It's not a secret to me anymore. Как самочувствие? За шиворот! И тут мне реально уже стало холодно. Вы меня так любите, да? Очень сильно. It was my ego, tell me why. I never thought I'd say this to you. We got to lose. Say my ego, tell me why. I've been dying to say this to you. I don't know what else to do. Куда попало? Извини, пожалуйста. Я особенно был рад встрече с некоторыми из вас. И мы наконец-то увиделись в реальной жизни. Нету подружек с угами? Нет. То есть, если она в угах, то... Она тупая курица. Спасибо всем тем, кто все-таки переборол холод и лень и пришел на встречу. Я надеюсь, мы с вами еще не раз увидимся. А пока что я всегда остаюсь с вами в интернет-пространстве. Кстати, у меня появился Инстаграм, так что подписывайтесь и пока!